Приветствую всех, кто вяжет со мной, и хочу выразить огромную благодарность за то, что смотрите мой канал, вяжете со мной, за ваше время и внимание. Мы с вами вяжем платье крючком белладонна, и это вторая часть. В первой части мы провязали филейные планки, и теперь во второй части мы провяжем плечевые планочки основным узором. Мы соединим мотивы, сделаем расчет под ваш размер и перейдем на вязание нижней части платья. Желаю вам всем приятного вязания и давайте приступать. После того, когда мы связали необходимую длину планочки, примерили на себя, сверили со своими измерениями, мы будем переходить к вязанию основного узора. Напоминаю, что в конце последнего ряда мы должны были провязать ряд столбиков без накида. И далее мы будем переходить вязать основной узор нашего платья. Основной узор раппорт кратен 7 воздушным петлям. Поэтому, чтобы нам перейти на эту схему вязания, мы должны будем сейчас подвести наш узор, наши петли под кратность, равную 7 воздушным петлям. Вот я провязала уже одну планочку этим узором и хочу вам показать, что вот по этой схеме мы вязали ряды вот в таком направлении. Дальше мы будем вязать вот в таком направлении. То есть теперь мы вдоль планочки, вдоль вот этой планки мы должны будем провязать ряд столбиков без накида и следующий ряд столбиков с одним накидом. Вот в ряде столбиков без накида мы будем добавлять петли под кратность узора кратного 7 воздушным петлям. Поэтому мы должны посчитать вот эти вот наши ряды, то есть вот мы когда вязали ряд, у нас получалось пустые клеточки в начале и в конце ряда. Поэтому посчитайте, сколько у вас вот этих клеточек получается, сколько у вас их получилось. То есть, соответственно, это сколько рядов вы провязали. У меня получилось 84 ряда. Значит, как мы будем вязать? Мы в каждую пустую клеточку, вот которую мы провязывали, мы будем провязывать по 2 столбика без накида. Если я посчитаю, вот у меня 84 ряда. 84 ряда я умножу на 2 столбика без накида. У меня получится 168. Если 168 мне нужно подвести под кратность равную 7, я разделю на 7. У меня как раз получается ровно, у меня получается 24 раппорта. Если у кого-то получается больше, либо меньше, соответственно, вы добавляете, либо убавляете петли. Как это делать, я вам сейчас покажу. Вот мы провязали последний ряд столбиками без накида, я подхватываю рабочую нить и провязываю 1-2 воздушные петельки подъема. И теперь вот в эти пустые клеточки, которые мы провязывали в конце каждого ряда, мы должны провязывать по 2 столбика без накида. Провязали вот первый, второй, вот сюда в следующую пустую клеточку я опять провязываю 2 столбика без накида. В следующую еще 2. И так я вяжу. Если вам необходимо добавить, например, 2 или 3 петельки, вам не хватает, просто добавляйте равномерно вашей планочки, провязывайте в каждую пустую клеточку не 2 столбика, а допустим 3, и распределите, чтобы оно у вас равномерно было. Если вам, допустим, нужно убавить одну петлю, то просто провяжите в одну пустую клеточку 1 столбик без накида. То есть вот я провязала сюда 2, сюда бы я, если бы мне нужно было 1 убавить, я провязала 1, и дальше я опять вяжу 2 столбика. И если вам нужно убавить 1 или 2 петельки, сделайте это вот лучше в начале вязания, чтобы это внизу и было не так заметно. Потому что если вы сделаете в серединке, видите, вот убавку ее как бы несколько все равно чуть-чуть видно, если это 1-2 петельки. Если же вам нужно убавить 3 петельки, то лучше добавьте 4 петли, это будет не так заметно. Поэтому
вот именно в этом ряде мы подводим петли, просчитываем под кратность узора равного 7 и провязываем этот ряд столбиками без накида. И теперь нам нужно определить, какой ширины нам вязать вот эту вот нашу планочку. Вспоминаем, где мы сделали измерение окружности груди. В моем случае окружность груди равна 88 сантиметров. Мы помним, что мы должны провязать 2 таких планочки. То есть у нас на платье это будет выглядеть вот так вот. Вот у нас планка, которую мы одеваемся. Вот у нас 2 планочки, первая и вторая. И по всей окружности спереди и сзади у нас должно быть не меньше нашего обхвата груди. И поэтому мы должны взять обхват груди, в моем случае это 88 сантиметров, и разделить на 4. У меня получается 22 сантиметра. У меня одна планочка должна равняться 22 сантиметров. И я ее измеряю. У меня получается 22 сантиметра. Плюс мы еще обвяжем с этой, с внутренней стороны у нас будет обвязка. Вот как вот в этом платье. Вот обратите внимание. То есть мы потом также обвяжем столбиками с накидом с пико. И обвязка по стороне уже, где у нас рукав, тоже мы провяжем рядом столбиков без накида с пико. То есть у нас еще немножечко полсантиметра, сантиметр добавится. Поэтому мы должны связать ровно такую ширину, которая вам необходима. То есть у нас платье будет соединяться вот по уровню груди и по уровню спинки. И будет соединяться от подмышек к талии. Поэтому вы должны учитывать, что вот эта ширина, она должна соответствовать, вот если мы 2 планочки сложим, она должна соответствовать половине обхвата груди. Вот. А одна планочка, одна ширина, это 1/4 груди должна быть. Поэтому оно не должно быть слишком широким и не должно быть слишком узким. Вы должны учитывать, что когда мы соединим наши планочки по уровню груди, на спине и по вырезам от рукавов, от подмышек вниз, оно у вас должно хорошо на вас сидеть, не должно быть слишком свободно и не должно быть сильно в натяжку. Поэтому провязываем планочки в соответствии с вашими расчетами. Они должны быть у нас 2 одинаковые, и будем переходить к их соединению. Я подхожу к концу ряда, провязываю последнюю петельку первый столбик, и второй столбик я буду вязать вот в эту петельку, которую мы вязали в начале ряда, первый столбик. В этот первый столбик я провязываю второй столбик. Следующий ряд мы провязываем столбиками с одним накидом, то есть провязываем 3 воздушные петельки. И так как мы уже все петли подвели под кратность узора, мы в каждую петельку провязываем столбик с одним накидом. Каждую петельку предыдущего ряда провязываем по одному столбику с накидом. И так вяжем до конца. Провязываю последние столбики, провязала последний столбик, и еще один дополнительный столбик, пожалуйста, провяжите в петли подъема. Вот мы провязывали 2 воздушные петельки подъема, в эти 2 воздушные петельки провяжите еще один дополнительный столбик. Вот так вот. Теперь мы переходим на вязание основного узора по схеме. И вязать мы узор начинаем с 3 воздушных петель подъема. Провязываем первую, вторую, третью петли подъема. 3 петли подъема, они у нас будут считаться за 1 столбик с накидом. И далее начинаем вязать 5 столбиков с накидом. То есть мы уже 1 связали, это 3 воздушные петли подъема, осталось еще 4 провязать. Провязываем 4 столбика еще. Вяжем в каждую петельку предыдущего ряда. Провязали 5 столбиков. 1, 2, 3, 4 и 5 это 3 воздушные петельки подъема.
2 воздушные петли на ряд, которые будут приходиться на 2 петли предыдущего ряда. И далее будем так и вязать. Группа из 5 столбиков с накидом, 2 воздушные петли. Группа из 5 столбиков с накидом, 2 воздушные петли. Вяжем 2 воздушные петельки, пропускаем одну петлю, вторую и в третью вяжем столбик с накидом. Провязываем 5 столбиков с накидом. Первый провязала, вяжем еще 4. Провязала группу из 5 столбиков с одним накидом. Далее опять 2 воздушные петельки, накид на крючок, пропускаем одну, вторую и в третью петельку провязываем опять первый столбик и далее вяжем еще 4. Опять 2 воздушные петельки, пропускаем 2 петли основания и опять группа из 5 столбиков с одним накидом. И так вяжем до конца ряда. Довязываю последние столбики, 2 воздушные петельки и столбик с накидом провязываю вот в третью воздушную петельку предыдущего ряда. Провязала. Все, теперь мы переходим на следующий ряд. Следующий ряд это у нас столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, то есть чередование. Обратите внимание, что там, где вот мы вяжем 2 воздушные петли, вязали, там в каждом ряду мы так и будем вязать 2 воздушные петли. Отличие только рядов будет, где-то мы вяжем блок из 5 столбиков с накидом, то есть это дальше у нас будет 2 ряда таких, а один ряд столбик, воздушная петля, столбик, воздушная петля, столбик. И вот так у нас будет чередование. Далее у нас будет 2 ряда блока из 5 столбиков, 2 воздушные петли, а один ряд столбик, воздушная петля, столбик, воздушная петля. И мы вот будем повторять вот этот блок один за другим. Переходим на следующий ряд. Мы провязываем 3 воздушные петли подъема. Мы закончили 2 воздушными петлями, у меня получается, значит мы их также должны провязать. Провязываем 1, 2, 2 воздушные петельки. У вас ряд мог закончиться блоком из 5 столбиков с одним накидом, если вы добавляли больше петелек, то тогда вы провязываете 3 воздушные петли подъема, воздушную петлю на ряд и начинаете сразу вязать вот этот узор. У меня закончился ряд 2 воздушными петлями, одним столбиком с накидом, поэтому я провязала 3 воздушные петли подъема, 2 воздушные петли на ряд, вот на этот, так как мы всегда должны 2 воздушные петли провязывать. Разворачиваю вязание и начинаю вязать столбик с одним накидом, воздушная петля, накид на крючок, пропуская одну петлю ряда и в следующую петельку вяжу столбик с одним накидом. Опять воздушная петля, накид на крючок и в 5-й столбик провязываю еще один столбик с накидом. То есть мы сейчас вяжем вот этот ряд: столбик, воздушная петля, столбик, воздушная петля, столбик. Сейчас провязываем 2 воздушные петельки, опять накид на крючок, 1-й столбик, воздушная петля, накид на крючок сюда, в срединный столбик, воздушная петля, накид на крючок, столбик. Опять 2 воздушные петли, накид на крючок, столбик, воздушная петля, накид на крючок, столбик, воздушная петля, накид на крючок, столбик.
Вот так у нас этот ряд получается, и мы его провязываем до конца. Последние столбики ряда провязываем. Соединяем последний столбик в третью воздушную петельку подъема предыдущего ряда. И начинаем переходить на следующий ряд. Следующий ряд у нас также начинается с 3 воздушных петелек подъема. И следующий ряд мы вяжем также, вот как мы вязали вот первый ряд. Группа 5 столбиков с накидом, 2 воздушные петельки. То есть мы 3 воздушные петли провязали. Это у нас первый столбик. Накид на крючок, в арочку сюда провязываем второй столбик. В этот столбик провязываем третий столбик. В арочку опять сюда четвертый. И последний столбик, пятый. Провязали. Опять 2 воздушные петельки, опять накид на крючок и опять группа из 5 столбиков с одним накидом. Опять 2 воздушные петельки и группа из 5 столбиков с накидом. Вот так. Этот ряд мы провязываем до конца. Следующий ряд мы вяжем точно такой же ряд, как мы вязали вот этот ряд. Повторяем этот же ряд. И далее провязываем ряд столбик, воздушная петля, столбик, воздушная петля. То есть вот этот блок, вот, он у нас будет повторяться. Вот сейчас мы провязали вот этот ряд 5 столбиков, 2 воздушные петли. Следом мы повторяем опять еще раз такой же ряд. И следующий идет вот этот вот ряд. Потом мы опять возвращаемся к этому ряду и повторяем вот таким вот образом. Далее смотрите, сколько мы должны провязать в сантиметрах эту планочку. И провязывайте необходимое количество сантиметров, тех, которые нужны именно вам. После того, как провязаны обе планочки, вы должны примерить на себя и определить, что они одинаковы и с передней части, и с задней. Должна быть одна длина. То есть это должно подходить вам по обхвату груди. И планки должны быть абсолютно одинаковые. Одинаковая ширина, одинаковая длина планок. После того, как вы примерили на себя, нам нужно определиться с глубиной выреза спереди, также с глубиной выреза сзади и с плечевыми проймами. Поэтому нам понадобятся маркеры. Мы возьмем маркеры, и маркерами мы должны определить, просчитать вот по пустым клеточкам, примерить на себя и определить, где у нас будет начинаться вырез спереди, прикрепить с обеих сторон, просчитать, и сзади. Спереди он может быть поглубже, сзади он может быть покороче. Также нам нужно определиться с боковыми проймами. Для этого примерьте на себя и выберите ту глубину проймы рукава, которая для вас будет оптимальна. И точно так же маркерами соедините вот таким вот образом одну и вторую часть, чтобы это было одинаково и с одной и с другой стороны, чтобы знать, где нам соединять. То есть мы будем соединять столбиками без накида до маркера и потом будем обвязывать также столбиками без накида с пико. Также сзади мы должны отметить глубину выреза. То есть сзади нам кто-то, может быть, оставит глубокий вырез, а кто-то сделает покороче. В любом случае мы должны с одной и с другой стороны просчитать петельки
и маркерами отметить и с одной, и с другой стороны. Также и сделать второй рукавчик. Точно так же мы должны отмерить. И у нас должны быть два рукава одинаково отмерены, как с одной, так и с другой стороны. Поэтому, пожалуйста, отмеряйте, привешивайте маркеры и будем соединять две половинки. Я провязала обе планочки, у меня готовы. И хочу заметить вам, что в любом случае окончание нашей планочки должно заканчиваться рядом, который у нас, вот на схеме вы видите, который у нас идет столбик, воздушная петля, столбик, воздушная петля, столбик, 2 воздушные петельки. То есть у нас заканчиваться наша планочка должна вот этим последним рядом. Поэтому вот мы его провязали. И теперь мы будем соединять обе планочки. Итак, в первую очередь мы начнем обвязывать, соединять рукавчик. Здесь вот эта планочка, она у нас идет по груди, а это у нас ложится на плечи. Я отмерила, примерив на себя маркером, где мне нужно соединить рукав, а здесь у нас остается вот пройма рукава. То есть мы соединяем обычными столбиками без накида, так вот как вам удобнее. Соединяем просто, провязывая, соединяя два мотива вместе. Соединяем свободно, не туго, чтобы у нас полотно не стянуло. Подхватываем обе планочки и соединяем. Просто обычными столбиками без накида. Когда я подхожу к маркеру, я провязываю в последнюю петельку маркера, соединяю обе половинки вязания. И дальше я буду обвязывать отдельно каждую половинку, то есть маркер здесь можно снять. Теперь мы будем разделять на две половинки. Вот, мы довязали до маркера, соединили. И теперь мы наш рукав обвяжем по кругу. Можно вывернуть его на лицевую сторону. Вот так у нас соединение будет выглядеть. И теперь смотрите, как мы будем обвязывать. И как мы будем провязывать. Там, где мы вязали 2 петли, вот сюда мы в эту арочку под 2 петли провязываем 4 столбика без накида. Там, где у нас был столбик, воздушная петля, столбик, воздушная петля, столбик, сюда мы провяжем также 5 столбиков без накида. В каждую петельку мы провяжем столбик без накида. А вот в эту арочку из 2 воздушных петель мы провязываем 4 столбика без накида. То есть условно это будет выглядеть так. Мы провяжем 1, 2, 3, 4, сюда по одному столбику и сюда опять 1, 2, 3, 4. И вот между вот этих 2 столбиков мы провяжем пико из 3 воздушных петелек. Здесь вот на этот срединный столбик мы тоже провяжем пико. И также здесь между 2 столбиков мы провяжем пико. И так будем вязать по всему нашему рукавчику. Я подхватываю рабочую нить. И вот вместе соединения у нас вот такие вот 2 петельки остались. В эту петельку мы просто провяжем вот 1 столбик без накида и все. Дальше мы видим, что у нас идет вот эта вот часть остается, вот это вот. И дальше 2 воздушные петельки. Это лично у меня так получилось. У вас может остаться как-то немножко по-другому, но в любом случае смысл все равно тот же самый.
Вот сюда я провязываю, вот в этот столбик. Это у меня получается вот этот срединный. Сюда я провязываю столбик без накида первый, в арочку второй и в этот столбик третий. Дальше у меня идет 2 воздушные петли, которые приходятся вот у меня сюда, вот между вот этой группой. Сюда я провязываю первый столбик, второй столбик, провязываю 3 воздушные петли, чтобы провязать пико, 3 воздушные петельки, ввожу крючок в начальной петельке, придерживаю пальчиком и протягиваю. И сюда же провязываю еще 2 столбика. Дальше вот у меня опять столбик, петля, столбик. Значит, я в первый столбик провязываю столбик без накида, в арочку столбик без накида, в срединный столбик, 3 воздушные петельки, провязываю пико. В арочку столбик и в этот столбик тоже столбик без накида. Арка из 2 воздушных петель, сюда мы вяжем 4 столбика и посередке провязываем пико. Вяжем первый столбик, второй, 3 воздушные петельки на пико, вводим крючок и провязываем. И еще 2 столбика, всего 4. И опять в первый столбик, столбик без накида, в петельку столбик, в этот столбик провязываем тоже столбик без накида и отсюда вяжем 3 петельки на пико. Вот так у нас будет получаться. И таким образом мы провязываем по кругу до самого конца. И второй рукавчик мы обвязываем также. Я соединила одну планочку и вторую. Вот у меня 2 планочки, они соединены. Маркерами я отметила, где у меня будет, вот зелеными маркерами у меня отмечен это передний вырез, и задними маркерами это соединение на спинке у меня будет. И теперь мы будем соединять вырезы. Я подсоединила ниточку уже. Теперь я вывернула наизнанку. Соединять будем по изнаночной стороне. И теперь я складываю 2 половинки по стороне выреза. Вот я приложила, где у меня маркеры, это задняя спинка, это у меня. Обращайте внимание, что чтобы вот боковой шов у меня вот он изнаночный, и сейчас я буду соединять тоже, чтобы у нас были все на изнаночной стороне, чтобы было. Итак, я ввожу крючок в последнюю петельку, и мы соединять будем точно так же столбиками без накида. Ввожу в последнюю петельку, здесь сюда крючок и подхватываю рабочую нить, провязываю 1-2 воздушные петельки подъема. И так как тут у нас все столбики ровненькие идут, мы все вязали ровно, то есть соединять мы будем столбик в столбик. Вот первый мы соединили. Теперь мы соединяем вот в арочку столбиком, потом столбик в столбик, подхватываем оба столбика, вот, чтобы они у нас были подхвачены, и провязываем. Потом опять в арочку
и столбик в столбик. И вяжем так до маркера. И подходим к маркерам. И последний столбик провязываем. Маркеры мы снимаем. И здесь мы ниточку обрезаем. Все, обрезали. Вот мы соединили. Это у меня спинка, вырез по спинке. Теперь точно так же мы переворачиваем. И который вырез у нас спереди, мы его точно так же соединяем, чтобы все у нас ровно и хорошо получилось. Вот точно так же маркер к маркеру. Обращаем внимание тоже, что соединяем мы по изнаночной стороне, чтобы у нас шовчики были. Подсоединяем ниточку. И теперь точно так же, как мы провязывали, соединяли заднюю часть. Вводим крючок в первую петельку, подхватываем рабочую нить, 2 воздушные петельки подъема и начинаем соединять. Подходим к маркеру, последний столбик провязываем, куда маркер прикреплен, с одной и с другой стороны соединяем. Протянули, маркер мы можем снять. И теперь мы точно так же разделим наше вязание на половинки 2. И теперь вот так по кругу, вот у нас получается здесь перед мы соединили, здесь спинка. И по кругу мы обвяжем точно так же столбиками без накида с пико, как мы обвязывали наш рукавчик вот пикошечкой. Поэтому мы теперь выворачиваем на лицевую сторону, нам нужно это все вывернуть, чтобы у нас шовчики остались внутри. И теперь будем обвязывать, вот у нас получается арочки вот эти вот, и вот мы будем вязать в каждую арочку по 2 столбика без накида. И здесь вы можете вязать пико по своему усмотрению, как вам нравится, больше пико через какой шаг делать, через такой вы можете его вязать. Я же буду вязать, вот сейчас я провяжу первый столбик, в арочку по 2 столбика вяжем, второй, сюда третий, четвертый, вот я провязала в эту арочку 2, в эту арочку 2, а вот в этот столбик я провяжу пико. В сам столбик веду вот сюда крючок, провяжу столбик без накида и из него провяжу 3 воздушные петельки и провяжу пико. Вот так вот. Опять в арочку первый столбик, второй, в следующую первый, второй, вот так вот. И сюда, в этот вот столбик, я провяжу еще один столбик и из него провяжу пико, 3 воздушные петельки, провяжу пико. И дальше опять в эту арочку 2 столбика, первый, второй, в следующую арочку первый, второй. И вот в этот столбик опять я провяжу столбик без накида, из него 3 воздушные петельки и соединю в пико. У нас вот так вот будет получаться. И мы провязываем полностью весь вырез от переда
проходим через спинку, здесь поворачиваем по кругу, и мы будем возвращаться сюда же, откуда мы начинали. Я провязала вот одну половинку от выреза спереди и дошла до соединения, где мы соединяли, вот он, изнаночный шов, где мы соединяли сзади на спинке. Я провязала пико, и вот смотрите, вот он у нас соединительный шов. Как мы здесь будем соединять? Я провязала пико, и дальше у меня получается вот петелька срединная и вот эта петелька. Я провязываю последний столбик вот один сюда, и теперь нам нужно красиво соединить вот этот вот участок. Мы делаем накид на крючок, вводим крючок в одну петлю, протягиваем, оставляем на крючке. Опять делаем накид на крючок, вот прямо в серединку старайтесь крючок ввести, который мы соединяли, и протягиваем, оставляем на крючке. Опять делаем накид на крючок, в эту петельку вводим. У нас получается 1, 2, 3 петли на крючке, и мы их все вместе соединяем и соединители петелькой затягиваем. Все, вот так вот мы сделали уголок, он у нас будет красиво смотреться. Дальше сюда опять мы провязываем еще одну петельку, столбик, сюда в следующую петельку также ниточка, в следующую петельку 1, 2 столбик, сюда еще 1 столбик, и из этого столбика провязываем пико. И дальше вяжем до конца. То есть у нас вот этот вот на спинке шов, он у нас получается вот так соединен 3 столбиками с общей вершиной. И довязываем до конца и будем соединять спереди. Я подошла к началу, к нашему переднему вырезу, провязала последний столбик, и самый последний столбик здесь мы будем соединять обычным образом. То есть я ввожу крючок в первый столбик, который мы вязали, протягиваю петельку через последний столбик и обрезаю ниточку. Вот таким образом я ниточку затягиваю, и с изнаночной стороны я беру крючок меньшего размера, подтягиваю хорошо ниточку и закрепляю с обратной стороны. То есть протягиваю ниточку через петельки, протянули и закрепили. Закрепили, и ниточку спрячем, чтобы она у нас не торчала. Вот так вот протянули, и теперь обрезаем. Все. Мы сделали соединение по вырезу, по спинке и спереди. Вот так у нас это все выглядит. И теперь у нас обвязаны рукавчики. Мы сделали соединение. И теперь мы будем переходить к нижней части платья. И его мы будем точно так же. Сначала мы обвяжем низ платья столбиками без накида. Подсоединять рабочую нить мы будем не по местам соединения, вот где у нас вырезы были, а по боковому шву, чтобы у нас шовчик был сбоку, его не было видно.
Поэтому мы подсоединяем ниточку к боковому шву. И теперь мы будем обвязывать все столбиками без накида. То есть подхватываем рабочую нить, делаем 2 воздушные петельки подъема, и вот в каждую петельку мы будем провязывать по 2 столбика без накида. В каждую петельку по 2 столбика без накида. Вот в каждую вот эту нашу петельку мы провязываем по 2 столбика без накида. У нас вот так получится. И таким образом мы провязываем по кругу до конца, до начала, где мы провязали петли подъема. Когда мы соединили все планочки, у нас все соединено, теперь мы будем переходить к вязанию нижней части нашего платья. И так как у нас платье будет идти свободной посадки, мы должны взять наш обхват бедер и прибавить дополнительные сантиметры на свободную посадку. Каждый из вас должен сам определить, какой ширины, какой свободности, какой пышности будет у него платье, нижняя часть. Поэтому теперь по последнему ряду мы сделаем измерение и будем добавлять петли. Я провязываю последний столбик и соединяю. Вот мы провязывали 2 воздушные петельки подъема. В эти 2 воздушные петельки подъема я соединительной петелькой вот так вот соединяю и завершаю ряд. Все, теперь мы меняем пряжу на пряжу пеликан. То есть теперь мы обрезаем ниточку. Пряжа коко нам больше не понадобится. И теперь мы будем подсоединять пряжу пеликан. Это 50 грамм 330 метров. И мы будем менять крючок. Мы будем менять крючок на крючочек 2,0. Поэтому мы берем ниточку потоньше и подсоединяем. Все, я подсоединила ниточку, хвостики обрезала. И теперь следующие 2 ряда мы будем провязывать точно так же столбиками без накида, петлю в петлю. То есть я провяжу 2 петли подъема, в эту же петельку провязываю первый столбик, и далее в каждый столбик предыдущего ряда я провязываю по столбику без накида. И так провязываю 2 ряда пряжей пеликан. Когда мы провяжем 2 ряда, сделаем расчет для необходимого количества петель для нашего основного узора, который у нас кратен 7. То есть далее мы перейдем вязать на вот этот узор. Мы подведем узор под кратность 7 и перейдем вязать основной узор. Поэтому сейчас мы провязываем 2 ряда столбиками без накида пряжей пеликан, и далее будем делать расчеты. Я провязала 2 ряда и маркерами я отметила 20 петель. Теперь я измерю, сколько у меня в 20 петлях сантиметров, и буду делать расчеты на необходимые сантиметры и на необходимые петли, которые мне нужно провязать. Я измерила, и у меня получилось в 20 петлях у меня получилось 8 сантиметров. Вы должны точно так же измерить. Можете взять за основу 10 петель, можете 20, можете больше, как вам удобнее. И я беру наши измерения. Мой обхват бедер 90 сантиметров. Но я хочу, чтобы мое платье было более свободной посадки, поэтому я буду прибавлять дополнительные сантиметры. Я добавлю плюс 25 сантиметров.
Соответственно, я буду вязать платье на объем равный 115 сантиметров. Вы можете прибавлять свое количество сантиметров, можете делать более свободным, либо по фигуре, это на ваше усмотрение. Поэтому я посчитала, что у меня в 20 петлях 8 сантиметров. Сколько же мне надо петель, если у меня будет 115 сантиметров? Значит, я делаю расчет. Я 20 петель умножаю на 115 сантиметров и делю на 8 сантиметров. 20 умножаю на 115 и делю на 8. Получаю 288 петель. Мы помним, что наш основной узор, он кратен 7 воздушным петлям. Теперь нам нужно эти петли подвести под кратность узора. То есть я округлила в большую сторону. И если я 288 петель разделю на 7, на кратность нашего узора, на 7 петель, у меня не получится ровное количество. Тут вам нужно самим смотреть, либо в меньшую сторону округлять, либо в большую. Я округлю в большую. Мне, если чуть посвободнее, то мне будет лучше. 42 до 42 рапортов я округлю. 42 рапорта, это у меня 42, умножаем на 7 на кратность, получаю 294 петли. Мне нужно провязать 294 петли. Вы должны посчитать свои петли и сделать свой расчет, столько петель, на какой объем, который вы прибавите дополнительные сантиметры к своему объему бедер. И на эти сантиметры просчитать количество петель, как только что я вам показывала. Итак, я маркеры снимаю. Первый маркер я всегда оставляю, он мне показывает, что у меня здесь начало ряда. И теперь как мы будем прибавлять петли? Мы должны просчитать по последнему ряду количество петель, сколько у нас получилось. То есть возьмите и просчитайте петли. У меня получилось, что в последнем ряде у меня 227 петель, а мне нужно провязать 294. То есть мне нужно прибавить 67 петель. Как я должна узнать, на какой петле мне делать прибавку? Я 227 петель, то есть сколько сейчас у меня в последнем ряду петель, делю на 67, на то количество петель, которые мне нужно добавить. И получаю 3,38, нечетное число. Но я знаю, что вот число, которое у меня до запятой, я в эту петлю, в третью, буду добавлять дополнительные столбики. То есть в каждую третью петлю я буду делать прибавку. Как мы будем делать прибавки? Вот маркер я прикрепила, это у меня была последняя петелька. Я провязала первую петлю, провязала вторую петлю. И в третью петельку я делаю прибавку, провязываю 2 столбика. В одну петлю провязываю 2 столбика, тем самым я добавила 1 столбик. В следующую первый, второй, а в третью петельку я провязываю 2 столбика. То есть, когда вы сделаете расчет, у вас может быть получиться число не 3, а может быть 4 или 5, в зависимости от того, сколько вы будете делать прибавлений, сколько вам петель нужно добавить. Поэтому у вас может быть получиться свое число. У меня получилось 3, поэтому я добавляю в каждую третью петлю. Добавила 1 столбик еще, первая, вторая. В третий столбик я добавляю. Как нам посчитать и не потеряться, сколько петель мы уже прибавили? Для этого можно использовать счетчик ряда. Вот я уже прибавила 3 петли. Я нажимаю 1, 2, 3. Думаю, видно, да, что вот я 3 петли прибавила. То есть на нем очень удобно просчитывать, сколько петель я уже добавила. Вот я добавила 3 петельки. Сейчас я опять считаю. Первый, второй. И в третью петельку я сейчас еще 1 добавлю.
добавила, нажала. То есть я знаю, что мне нужно по моему расчету добавить 67 петель, и счетчик ряда мне в этом поможет. Если же у вас нету счетчика ряда, я раньше делала как: я брала листочек, добавила, черточку поставила, добавила, черточку поставила. Но это не совсем удобно. Если вы не хотите ставить черточки, если у вас нету счетчика ряда, вы просто прибавляете по ряду, и когда вы дойдете до конца ряда, провяжите по кругу, сделайте прибавки, и у вас останется, ну, вот примерно там 20-30 петель до конца ряда. Просчитайте все петли от начала, прикрепите маркер обязательно на последнюю петлю ряда, чтобы вы знали, что отсюда вы начали делать прибавки. Просчитайте все петельки, и когда вот у вас останется вот несколько там десятков, 2-3 десятка петель до конца, вы просчитаете петли, и вы будете уже видеть, сколько вам петель необходимо добавить. Поэтому давайте делать прибавки и провязываем ряд до конца. Когда мы провяжем ряд с прибавками до конца, получим необходимое количество петель. После этого провязываем еще 2 ряда без всяких прибавок, просто по кругу. То есть, когда мы получим уже необходимое количество петель вот в этом ряде, следующие 2 ряда мы вяжем уже по полученным петлям без всяких прибавок. В итоге у нас должно получиться 5 рядов. То есть вот я сейчас провязала 2 ряда, мы сменили нить и сменили крючок на двоечку. Я провязала 2 ряда. Сейчас в 3-м ряду я делаю прибавки, а 4-й и 5-й ряд мы вяжем без всяких прибавок уже по полученным нами петлям. И со следующего, с 6-го ряда, мы будем переходить на вязание уже основного узора. И самую последнюю петельку я соединительной петлей соединю. Вот я ввожу последнюю петельку и протягиваю ниточку. Все, протянула. Провязали мы 1, 2, 3, 4, 5 рядов. У нас мы провязали крючком номер 2 пряжи Пеликан. И теперь будем переходить опять к узору, который мы уже вязали. И начинаем мы его с 3 воздушных петелек подъема. 1, 2, 3 петелька. Далее по схеме 4 столбика с накидом, то есть образуем группу из 5 столбиков. Опять провязываем в каждую петельку. Получили 5 столбиков, 2 воздушные петельки, опять накид на крючок, пропускаем 2 петельки основания, 1, 2, и провязываем опять группу из 5 столбиков с накидом. То есть мы вяжем тот же самый узор, который мы вязали, когда провязывали плечевые планки. Поэтому тут ничего нового нету. Мы довязываем этот ряд до конца по этой схеме. И я покажу, как будем переходить на следующий ряд. Я начинаю провязывать последнюю группу из 5 столбиков. Провязываю 2, 3, 4, 5. И вот я подхожу к началу нашего ряда. Вот я вязала 3 воздушные петельки. И если вы сделали правильно прибавки, подвели правильно узор под кратность равной 7, то у вас в конце ряда останется 2 петельки, которые нам и нужны между блоками из 5 столбиков с накидом. То есть я провязываю 1, 2 петельку и соединяю в 3-ю воздушную петлю подъема. И тем самым у нас получается непрерывный узор. Вот из этой петельки я 3 воздушные петли вязала, и здесь 2 петли, на которые я провязала вот по схеме. Все, дальше смотрите, дальше мы начинаем вязать не этот ряд, а повторяем вот как по основному узору мы вязали. То есть мы сейчас провязали вот этот ряд, группа из 5 столбиков с накидом, 2 воздушные петли, группа из 5 столбиков. Сейчас мы опять этот ряд повторяем еще раз. Далее вяжем ряд столбик, воздушная петля, столбик, воздушная петля, столбик, 2 воздушные петли, и потом опять возвращаемся. То есть мы будем повторять вот этот вот блок. У нас
вот этот блок повторяющийся. Мы провязали этот ряд, сейчас вяжем второй ряд, третий и опять возвращаемся. То есть я провязала, соединила соединительной петлей в третью воздушную петельку. Теперь я опять, вот я вот этот ряд провязала, провязываю 3 воздушные петли подъема. Они у нас считаются за первый столбик с накидом. Провязала 3 воздушные петли и опять вяжу тот же самый узор по той же самой схеме. 5 столбиков. Две воздушные петельки и опять группа из 5 столбиков с накидом. Провязываем ряд до конца. Как вязать эту схему вы уже знаете, мы ее провязывали, поэтому провязываем этот второй ряд. Следующий у нас будет вот третий ряд, и мы опять будем возвращаться и провязывать, чередовать эти ряды. Мы вяжем ту длину, которую вы для себя определили. Кто-то по колено, кто-то до середины икры, кто-то, возможно, будет вязать в пол. Вяжем необходимую нам длину, которая вам нужна. И далее будем переходить к оборочке. Хочу сразу вам сказать, что оборка у нас вот она будет какая на платье. То есть она будет примерно у нас... Вот вы видите, здесь провязано по узору, потом мы провяжем 2 ряда столбиков без накида и далее пойдет оборка. То есть всего это у нас будет примерно 5 сантиметров. То есть учитывайте то, что вы свяжете необходимую длину, плюс 5, около 5 сантиметров у нас еще будет обвязка платья. Поэтому вяжем. Когда провяжем, будем переходить к оборке.